Женщина смотрит в зеркало клиники в Марбелье. Она счастлива. Она похудела на 15 килограмм за 4 месяца. В это же самое время в штаб-квартире датского города Баксфорд акционеры компании Novo Nordisk в панике звонят брокерам. Что объединяют эти два кадра? По логике ничего. По деньгам абсолютно все. Приветствую, я Алекс Макси, вы смотрите канал «Кому что в Испании». Сегодня мы не будем в очередной раз рассказывать, как Оземпик изменил моду на тело. Мы поговорим о том, о чем молчат глянцевые журналы. Кто на самом деле зарабатывает на вашем похудении и почему компания, придумавшая укол мечты прямо сейчас, теряет миллиарды, пока спрос на ее продукты бьет рекорды. Чтобы понять сегодняшний обвал, нужно вспомнить вчерашний триумф. Мир охватила оземпиковая лихорадка. Датская компания Novo Nordisk со своими препаратами Оземпик и Вегови взлетает на капиталистический Олимп. В какой-то момент рыночная капитализация превышает весь внутренний продукт Дании. Одна фармкомпания дороже целой страны с ее портами, фермами, заводами и налогами. Препарат, разработанный для больных с сахарным диабетом второго типа, внезапно становится главным атрибутом успеха в Голливуде, Андалусии и на Лазурном берегу. Михаил Булгаков в записках юного врача очень точно описал эту вечную человеческую страсть к легким решениям. Стоит только появиться новому средству, как его тут же объявляют панацеей от всех болезней, забывая, что каждое мгновенное чудо медицина потом расплачивается долгими годами удивления. В 90-х чудом был героиновый шик. В 2010-х нас 10 лет убеждали в бодипозитиве. И вдруг, буквально за одно утро, бодипозитив умер. На красных дорожках снова костлявые плечи, а алгоритмы TikTok заполнились роликами до и после. Похудение стало не просто быстрым, оно стало агрессивным. Но у биологии, как всегда, было свое мнение. Когда вы худеете на 15-20 килограммов за пару месяцев, жир уходит не только с живота, он уходит с висков, со скул, с кистей рук. Так родился термин Ozempic Face – обвисшая кожа и резко постаревшая мимика. И рынок, разумеется, тут же улыбнулся белозубой улыбкой. У нас есть для вас решение. Вы спросите: Алекс, при чем здесь Испания? Это же американо-датская история. А вот и нет. Испания стабильно входит в число мировых лидеров по количеству эстетических процедур на душу населения в Европе. Барселона, Мадрид, Марбелья – гигантские мекки медицинского туризма. Испанские ассоциации эстетической медицины уже несколько лет бьют тревогу. Поток пациентов с жалобами на земпиковое лицо вырос в разы. Как раньше исправляли потерянный объем? Гиалуроновые филлеры. Но перелитая гиалуронка превращает лицо в отечный водяной матрас. Или липофилинг – пересадка собственного жира с живота. И вот здесь рождается абсурдный трагикомизм. Приходит пациент после экстремального похудения на семаглутиде. Врач смотрит и говорит: отличная новость, ваше лицо пустое. Плохая новость, чтобы его восстановить, нужен ваш жир. Но вы его весь сожгли. Сергей Довлатов в «Заповеднике» тонко заметил: бессмысленность происходящего была настолько совершенной, что граница между катастрофой и коммерцией окончательно стерлась. Человек заплатил, чтобы уничтожить свой жир. Теперь платит снова, чтобы вернуть чужой жир. В индустрии США уже появились препараты вроде Ренуа и Аллоклая, очищенный жировой матрикс, полученный из донорских тканей умерших людей. А регулируются они не как лекарства, а по упрощенной процедуре для донорских тканей, без многолетних клинических испытаний. Одно неверное движение – и вы пожизненный клиент сразу двух смежных отраслей. Здесь самое время остановиться и услышать скептиков в комментариях. Алекс, хватит демонизировать. Люди реально худеют, реально снижают риск диабета и инфаркта. Где тут проблема? Честный ответ – проблемы в этом нет. Клинические испытания действительно показывают снижение веса на 15-20% и реальную пользу для сердечно-сосудистой системы. Это не шарлатанство. Это работающая молекула. Но у здравого смысла есть неприятная привычка задавать второй вопрос сразу после первого. И звучит он так: за счет чего именно достигается этот результат? И что вы теряете вместе с весом?
А теряете вы не только жир. По данным опубликованных исследований, от 25 до 40% потерянного на ГЛП-1 препаратах веса – это мышечная масса, а не жировая ткань. Не немного мышц вдобавок. Почти половина результата на весах – это ваши бицепсы, ваша спина, та мышечная ткань, что держит суставы и защищает от переломов в старости. Врачи уже придумали для этого сленговое название – Ozempic Butt, по аналогии с Ozempic Face, о котором мы говорили в прошлой главе. Тело буквально сдувается не только там, где вы хотели, но и там, где мышцы были вам нужны. Добавьте сюда задокументированное выпадение волос, телогеновая реакция организма на резкий стресс и дефицит питательных веществ. Добавьте более редкие, но зафиксированные риски: острый панкреатит, камни в желчном пузыре, и добавьте главное. По данным того же исследования, несмотря на пользу для сердца, эти препараты почти не улучшают кардиореспираторную форму. Тот самый показатель, который сильнее всего коррелирует с продолжительностью жизни. Фрэнсис Бэкон 400 лет назад вывел формулу, которая работает и в фармакологии. Природу побеждают только повинуясь ее законам. Организм не умеет терять вес избирательно, оставляя мышцы и забирая только жир. Если вы обманываете аппетит химией, тело берет компенсацию с того, что попадается под руку, включая ткань, которую вы совсем не планировали терять. И вот тут самое неудобное. У человечества пока просто нет данных за 15-20 лет непрерывного приема этих препаратов в массовом масштабе. Мы видим побочные эффекты по мере их накопления, ровно так же, как видели их с героином, с опиоидами, с любым чудо-средством в истории медицины. Природу нельзя обмануть, с ней можно только заключить сделку. А любая сделка рано или поздно предъявляет счет. И знаете, кому чаще всего предъявляют этот счет? Не фармкомпании, пациенту, который, бросив препарат, в подавляющем большинстве случаев набирает вес обратно, но уже с ослабленной мышечной массой. А значит, возвращается за новым рецептом, что, как вы понимаете, снова возвращает нас к экономике. А теперь поворот, ради которого мы, собственно, все это затеяли. История с чудо-лекарством, которое сначала спасает, а потом порождает целую индустрию побочных последствий, не нова. В 90-х опиоидные анальгетики продавались как безопасное решение хронической боли. Компании платили врачам за назначение, регуляторы смотрели сквозь пальцы, а через десятилетия Америка получила эпидемию зависимости и вторую индустрию – клиник реабилитации, которые на этой эпидемии заработала миллиарды. Схема всегда одна и та же. Фаза первая. Чудо-препарат выходит на рынок под аплодисменты. Фаза вторая. Побочные эффекты замалчиваются, пока не накопится критическая масса. Фаза третья. Рождается вторичный рынок, зарабатывающий на устранении последствий первого продукта. Фаза четвертая. Как только у оригинального препарата появляется конкурент или истекает патентная защита, начинается война цен. И внезапно выясняется, кто на самом деле держал руку на кассе. Воланд у Булгакова говорил: человек смертен, но хуже, что он иногда внезапно смертен. Бизнес-модели тоже. Еще вчера Novo Nordisk выглядела бессмертной, а сегодня акции Novo Nordisk потеряли почти 70% капитализации от пика 2024 года. Компания объявляет о сокращении 15% персонала и запускает программу экономии на миллиарды крон. Внимание, вопрос. Спрос упал? Нет, он вырос. Таблетка Wegovy захватила 90% рынка пероральных препаратов от ожирения, а в Великобритании за 3 недели добавила 300 тысяч новых пациентов. Спрос растет, а капитализация обваливается. Как это возможно? Потому что рынок наказывает не за отсутствие клиентов, он наказывает за потерю контроля над ценой. Вот кто реально заработал на этой войне. Первый бенефициар-конкурент Элли Лили, производитель Mounjaro и Zepbound, наращивает продажи на десятки процентов в год к году, пока Novo Nordisk теряет реализованную цену на инъекционы Wegovy в США на 20 с лишним процентов. Второй бенефициар – посредники. В американской системе здравоохранения между производителем и пациентом стоят компании, которые формально ведут переговоры о скидках для страховых, а по факту забирают значительную часть маржи себе задолго до того, как препарат доходит до аптечной полки.
Третий бенефициар – серый рынок. Пока оригинальный Ozempic защищен патентом и стоит сотни евро в месяц, компаунд-аптеки в США и полулегальные онлайн-поставщики продают версии семаглутида без лицензии по цене в разы ниже. Регуляторы гоняются за ними так же, как испанская полиция за фабриками фальшивых прописок. Закрывают одну точку продаж, а на следующий день открывается 3 новых. Знакомая логика, правда? Спрос рождается не мошенниками, спрос рождается зазором между тем, что регулирует закон, и тем, что может себе позволить обычный человек. Салтыков-Щедрин еще в XIX веке вывел формулу, которая работает и в биотехе 21-го. Суровость закона в России компенсируется необязательностью его исполнения. Замените слово «Россию» на регулирование ФДА, и вы получите точный портрет американского рынка компаунд-семаглутида. А единственный, кто в этой цепочке не зарабатывает сверхприбыли, это сама компания, которая изобрела продукт. Novo Nordisk оказалась зажата между конкурентом снизу, посредниками сбоку и серым рынком сверху. Давайте подведем сухой остаток. Мы не нашли заговора между производителями Ozempic и производителями донорских филлеров. Заговор – сказка для наивных. Реальность циничнее. Это законы рынка, доведенные до совершенства. Смотрите, как выглядит этот круговорот. Соцсети создают комплекс неполноценности. Фармгигант продает вам препарат за сотни евро в месяц. Вы худеете и теряете форму лица. Эстетическая медицина продает вам донорский материал, чтобы вернуть то, что вы только что сожгли. А где-то между всем этим конкурент, посредник и серый рынок забирают разницу, пока сам изобретатель чуда теряет капитализацию быстрее, чем вы теряете свой вес. Марк Твен однажды заметил: единственный способ сохранить здоровье – это есть то, чего не хочешь, пить то, чего не любишь, и делать то, что не нравится. В 21 веке маркетинг довел эту иронию до нового уровня. Вас убедили, что дефицит находится не в вашем теле, а в вашем несоответствии чужим стандартам. И как только вы в это поверили, вы перестали быть пациентом. Вы стали биллинговым циклом, постоянным клиентом сразу нескольких отраслей одновременно, где каждая следующая продает лекарство от последствий предыдущей. История с жиром мертвых не хоррор. Это зеркало экономики, которое давно поняла: продавать решение один раз невыгодно. Выгодно продавать его по кругу. Пишите в комментариях, вы бы рискнули своим телом ради быстрого результата, зная, чем на самом деле оплачивается это чудо. Поддержите этот выпуск лайком, подписывайтесь на канал «Кому что в Испании». Мы не пересказываем слухи, мы разбираем скрытые механизмы этого мира с фактами в руках и здравой долей иронии. С вами был Алекс Макси. Un beso, un abrazo y hasta pronto, amigos.